Еще забыл сказать, значит, мотоцикл значит, как он звучит. Когда вы его заводите, он звучит грозно, то есть но когда вы начинаете ехать, то где-то на третьей передаче он звучит так себе, на четвертой передаче там появляется такой как бы звон, типа как ведро с гайками. На пятой передаче как будто включается какая-то турбина, он начинает свистеть. И на шестой передаче он начинает ехать тихо. Блин, вот. А вы же постоянно едете, вы это слушаете. То есть вот, звук мотора мне в движении мне тоже очень не нравится.